Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». Меня зовут Петр Васильев. А вот уже много лет в нашей республике активно развивается туризм, как въездной, так и выездной. И, безусловно, на территории нашей страны Якутия давным-давно зарекомендовала себя как самый привлекательный туристический регион. О том, как сегодня обстоят дела с туризмом в Якутии, и пойдет наш сегодняшний разговор с нашими гостями. Добрый вечер. Добрый. Ну, я, наверное, для начала хочу у каждого из вас спросить, какое ваше любимое туристическое место в нашей республике. Дмитрий Анатольевич, я предлагаю начать с вас, наверное. Ну, само собой, это Ленские столбы. С момента, когда он уже вошел в объекты всемирного наследия ЮНЕСКО, это стало символизировать о том, что Якутия появилась на туристической карте планеты. До сих пор, в принципе, в России много разных интересных локаций, но именно Ленские столбы дали понять планете, человечеству о том, что есть у нас такой регион, как Якутия, что там интересного есть и что за удивительные природные явления есть, как Ленские столбы. Это визитная карточка номер 1. Ирина Александровна? Ну, так как я сама родом из Аймиконского района, и многие во всем мире знают Якутию как местом холода, полюс холода, да, значит, для меня является, конечно, самым любимым местом для отдыха это Аймиконский район, полюс холода. Прям весь? Прямо весь, потому что я там родилась, там люди замечательные живут, стойкие, гостеприимные, креативные. И, конечно же, тот холод, который является также брендом нашей Якутии, о котором знают все и будут дальше узнавать, это Аймиконский район. Аркадий Анатольевич, ну вам задача со звездочкой досталась. Ленские столбы разобрали, север разобрали. Что выбираете вы? Ну, я изначально давно тоже работаю в туризме. Я хотел бы сказать больше не про место. Я хотел бы сказать больше про людей, которые занимаются туризмом, которые здесь живут. Это все-таки прежде, чем отличается Якутия, это нашим гостеприимством. Потому что я со многими туроператорами, людьми, которые к нам приезжают, общаюсь, да, они говорят, что вот Аймикон полюс холода, да, холод, да, они в первую очередь не спрашивают, какие там гостиницы есть, где покушать. Они в первую очередь спрашивают про местных жителей. Как они там живут, как они так в таких условиях проживают, чем питаются. И мы про это и рассказываем. И сейчас довольно, вот в последнее время наша культура самого туризма и гостеприимства, она развивается постепенно, потому что у меня есть яркие примеры даже таких людей, которые приезжают к нам в Якутию на тур, а потом остаются в Якутии. Они здесь и работают. У нас, например, в агентстве тоже были сотрудники, которые к нам вот приезжали к бабушкам, к дедушкам, работали по семейным и работали у нас в агентстве. Поэтому вот сама культура нашего гостеприимства и туризма дает такие возможности для развития туризма у нас в Якутии. Таким образом, Якутия есть лучшее место для туризма в самой Якутии. Да, это в первую очередь самое главное. Аркадий Анатольевич, вы сами сказали, что вы долго работаете в туризме. Вот сегодня кто главный турист в нашей республике? Россияне, иностранцы или же местные жители? Но сейчас, если говорить полноценно о Якутии, я скажу так. В прошлом году больше всего путешествовали у нас сами местные жители. Открывали новые точки туристических объектов. Я, например, в туризме принимаю такое понятие, как спящий великан. Все не знали, что такое Хандага. К примеру, да, Тампонские горы. И в прошлом году много туристов ездило как раз в Тампонские горы. Если говорить о туризме, который к нам приезжает именно, да, с других регионов, из других стран, то, конечно же, это сейчас у нас развивается внутренний туризм. У нас много кто приезжает, в основном это из Иркутской области, из Челябинской. Но если смотреть статистику, да, Сбераналитику, если касается иностранцев, то я вот недавно даже съездил в Аймикон, мы там встретили туристов из Таиланда, из Китая, и туристов из Германии. То есть к нам туристы в Аймикон приезжают. Просто мы сами этого не видим, но многие туристы к нам из других стран приезжают. Ирина Александровна, я еще хочу немножко поговорить вот о поддержке предпринимателей в рамках развития туризма. Все-таки это одна из ваших непосредственных, так скажем, сфер занятости. Сегодня много говорится на разных уровнях, в том числе вот недавно президент России Владимир Путин говорил о том, что нужно сферу туризма укреплять и продолжать в нее вкладываться. Как у нас дела в республике обстоят? Как предприниматели ощущают себя, что говорят? Спасибо большое за вопрос. Немножко, наверное, даже не ко мне, а к действующим представителям, да,
исполнительных ветвей власти. Но с точки зрения как просто человека, да, или же исполнительного директора Ассоциации предпринимателей Республики Саха-Якутия «Сделано в Якутии», которая объединяет наших местных производителей не только в области пищевой, но и в креативной индустрии, и в сфере услуги, я могу сказать, что наши члены ассоциации довольно-таки очень хорошо пользуются теми инструментами и механизмами, которые предоставляют наше вот как минимум профильное министерство торговли, туризма, да, предпринимательства. И по линии центра «Мой бизнес», да, различные субсидии, различные, значит, вот те же целевые мероприятия, в которых дается возможность нашим местным предпринимателям представить свои бренды, да, свои продукции, свои изделия. Очень много событийных мероприятий, да, в которых вот они довольно-таки очень хорошо выступают. И плюс даже в той же рекламе, в упаковке своих изделий, это все через наше профильное министерство. А мы, как ассоциация, как некоммерческая общественная организация, которая объединяет на правах вот консолидации, на правах общих интересов и целей наших предпринимателей, мы в первую очередь даем им возможность проводить консультации, да, между собой, как в первую очередь. Есть у нас опытные аксакалы, да, своего рода в своей сфере предпринимательской, есть новые, начинающие, молодые предприниматели. И не в плане именно молодые в возрасте, а даже вот в вполне зрелом возрасте начинающие молодые предприниматели, которые приходят в ассоциацию и, конечно же, получают множество полезной не только теоретической информации, помощи, да, но и практической, благодаря нашим действующим предпринимателям. Ну вот, раз мы зашли на тему продукции, которую у нас производят, и в том числе, которая идет у нас на экспорт и с туризмом, я предлагаю немножко здесь остановиться. Что самое необычное, какой самый необычный продукт у нас сегодня туристы забирают из Якутии, если убрать рыбу, допустим, если убрать ягоды, и если убрать, ну, условно, может, кто-то мясо вывозит? Ну, давайте Что тогда делают у нас наши начнем с предприниматели? того, что вообще, что такое туризм, да? Ну, туризм это действительно, это про людей, это для человека, да? И человек, когда приезжает, вот коллеги со мной согласятся, об этом мы говорим везде, говорят профессионалы, эксперты в этом области. Турист, когда приезжает в какой-то регион, ну, в местность, да, он в первую очередь хочет оттуда увезти эмоции, хочет увезти оттуда какой-то маленький, пускай кусочек этой земли, что он там был, что он там отметился. И поэтому, да, действительно, тот же деловой, сейчас очень актуален деловой туризм, да, люди на один день прилетели и улетели, допустим, да, и он же, конечно, нашу очень вкусную, наш бренд строганину, рыбу в самолете не увезет. Бывает так, что в основном он прилетает действительно только с ручной кладью, и чтобы увезти из Якутии, он должен взять что-то такое этническое, да, представляющее нашу Якутию. Мы же не будем действительно показывать, ну, давайте ему показывать кимоно, допустим, японское. То, что мы являемся носителями, наша вот якутская идентика, да, не только якутская, в целом наша многонациональная республика, что она из себя представляет. Вот мы к этому должны идти, подготовить для таких туристов разного уровня тот сувенир, то изделие, которое он может взять, положить к себе в ручную кладь, в ручную сумку и увезти из Якутии. При этом это должно быть очень красиво, это должно быть очень качественно упаковано, чтобы этот турист, приехав домой, мог показать это и, конечно же, похвастаться тем, что он был в Якутии. Для этого, конечно, по линии ассоциации и по линии Министерства предпринимательства у нас делаются различные мероприятия. Об этом тоже, если время останется, расскажу. Я думаю, мы об этом обязательно поговорим. Все-таки хочется немножко узнать, сколько стоит поездка в Якутию. Наверное, Аркадий Анатольевич, как вам, какой средний чек? Средний чек, смотрите, Якутия, она обладает сезонностью, ну, туристской сезонностью. Если говорить о зиме, с учетом, не без учета авиаперелетов, то зимой в основные направления, это, ну, если зимний, весенний сезон, это вот посещение как раз зимних ленских столбов и посещение Микона полюса холода. Если говорить о Миконе полюса холода, я тут средний чек где-то порядка составляет, в зависимости организации там, рыбалки, то есть дополнительных услуг, я сказал бы где-то порядка 70
70-80 тысяч. Ну, это средний Это с человек. Москвы? Нет, это без учетов. внутри. Да, С аэропорта в аэропорт. Ага, с да, аэропорта. да, с учетом. А если говорить о лете, то средний тур у нас, если со сплавами считать, да, по МГ, по ботами, по реке Синей, с рыбалкой, то средний чек составляет порядка где-то 30-50. Но если сравнивать, у нас же есть понятие слова сейчас развивается в тренде Big Data, то есть анализ потока туристов на основе информационных там, технологий различных, да, то те, кто приезжает к нам в Якутию, ну, среднее, на что он тратит турпродукт, это где-то 120 тысяч. 120 тысяч рублей. Это дорого? Это средняя цена, вот Для- если сравнивать с Дальним Востоком. Понятное Если дело, в России сравнивать, дешевле. Да, ну, намного, порядка 120 это, я бы не за сказал сколько бы, дней? но если в среднем это где-то на 4-5 дней. Но смотрите, если мы говорим, не о сумме здесь идет речь, если говорить о туристском потоке в Республику Саха-Якутия, то в прошлом году, за 2023 год, мы показали тоже рекордный показатель, это 230 тысяч 8 туристов, ну, с копейками, да, которые приезжают к нам официально. То есть они размещаются, они приезжают через туроператоров. В этот учет не учитываются, то есть Дикарем, туристы, которые приезжают дикарем, то есть самостоятельно. Их тоже предоставить. Их, наверное, тоже в 2 раза больше, может в 3 раза больше. И радует, что все деньги, которые здесь туристы тратят, они остаются уже у нас в республике. Да. Непосредственно. У наших земляков. А есть какая-то вот цифра, сколько потратили за прошлый год эти туристы? Если оценивать так, вклад туризма в понятие валовый региональный продукт, то порядка точно сейчас не могу сказать, сколько это составляет, но это порядка где-то, туризм это 3%. 3% Да, от всего 3%. ВВП. От всего, скорее, ВВП. То есть да. это где-то- Ну, 2,8, 2,9, но я помню, что за 2022 год это было где-то 2,9. Мгм. Ну, цифры растут. Тем не Цифры менее. растут. К нам приезжает больше людей, и это радует. Я сейчас предлагаю прерваться на небольшую паузу и потом уже перейти к нашему главному достоянию, к Ленским столбам, и продолжить в целом обсуждать развитие туризма в нашей республике. Это «Якутия в деталях». Мы продолжаем обсуждать развитие туризма в нашем регионе. Дмитрий Анатольевич, ну вот как я и сказал до того момента, как мы ушли на рекламу, Ленские столбы. Жемчужина нашего региона, я думаю, один из главных туристических объектов всего Дальнего Востока. Чем будет удивлять в этом турсезоне нацпарк? Действительно, наконец-то долгожданная у нас реконструкция экологической тропы у нас происходит. Последняя тропа, которую мы все прекрасно знаем, с предельно допустимой рекреационной емкостью 35 тысяч человек, он сейчас уже полностью демонтирован, и сейчас строится новая тропа. Старая тропа составляла всего лишь 2,5 километра подъем. Это был один подъем и один спуск, то есть одна и та же лестница. Сейчас уже запроектировано и уже строится 2 подъема, то есть подъем будет цикличным. На подъем будет 3,5 километра, она будет более пологой, то есть более удобная, не такая, не требующая таких больших подъемов, то есть физической активности. А спуск будет 2 километра 300. На пути закольцованной тропы у нас предусмотрено 9 разных мест отдыха, которые минимум площадью 20 квадратов, это со скамейками, видовыми зонами. Обязательно вся тропа будет у нас подсвечена, как верховая подсветка идет наружная, так и подсветка самой тропы. Тропа будет из деревянного настила, террасная доска. Помимо этого, внизу у нас запланировано строительство круглогодичного в виде центра, то есть круглогодично там можно будет и людей встречать, и сувенирную продукцию, и дополнительные такие туристическая досуговая инфраструктура, плюс, само собой, реконструкция санитарных точек. То, что мы, в принципе, все также ждем и хотим. Помимо этого, наверху будет обустроено 3 вида троп. Первое – это деревянный настил для смотровой зоны. Второе – это щебенчатый настил для прогулочной зоны. И новинка – это металлические настилы в подъеме на 30 сантиметров от грунта, для того, чтобы можно было наблюдать за эндемической флорой.
То есть там растут уникальные растения, которые можно встретить только на этой части планеты. То есть это такой вполне себе экотуризм в полной степени. Да. А вот что насчет, вы поговорили, сказали о том, что будет реконструкция санитарных точек. В целом развитие инфраструктуры еще какое-то планируется? Вот именно там, допустим, домики, какие-то рекреационные зоны? Само собой, планируется. На сегодняшний день у нас есть 2 гостевых домика непосредственно в местности Лабыджа. Но основная инфраструктура отдыха для массового туриста должна быть построена через реку, то есть на противоположном берегу. Это в местности Батамай. Там сейчас и республикой, и федеральными органами проводится работа по восстановлению инфраструктуры. В прошлом году мы 100 киловатт электричества подвели. В этом году идет работа по расширению, в том числе круглогодичные дороги. В планах уже есть, в мастер-планах республики это также предусмотрено. Но именно местность Лабыджа – это не просто туристическая история. Это прежде всего, это национальный парк, это заповедник, зона абсолютной тишины. То есть строительство дополнительных там домиков или отелей и все остальное, это не входит в планы национального парка. Национальный парк создан для того, чтобы сохранять эту природу, для того, чтобы мы, так же, как 500 миллионов лет наши скалы дошли до нас, мы на столько же времени должны оставить его для следующего поколения. Дмитрий Анатольевич, ну, Ленские столбы – объект, который посещают одинаково и зимой, и летом. Как думаете, с чем связана такая популярность? Летом, само собой, это само место притяжения, с учетом того, что есть комфортные условия предоставления туристических услуг, а зимой это доступность прежде всего. Любой человек может сесть в свой транспорт и доехать. Сейчас дорога идеальная, почти как асфальт. Мороздорстрой, в принципе, нам помогает. Дорога по льду, она такая синяя-синяя. Еще по пути Хангалыцкая улица уникален тем, что там очень много таких природных и искусственных, созданных человеком памятников и достопримечательностей. Например, можно посетить Оготага, можно посетить Ортодойду, можно посетить Арку желаний на Иландских скалах и далее, далее, далее. Сейчас отрадно то, что наши земляки с Хангалыцкой улицы, предприниматели, начинают прорабатывать новое меню, новые предложения в сфере услуг. Например, также ассоциация «Вкус Якутии» уже прорабатывает новое меню. У нас появится не просто история про привычный нам плов, шашлык, пирожки, там еще новые блюда появятся. Какие будут, об этом узнаете уже 8 марта, когда вы приедете на местность Лабыджа. 8 марта что еще запланировано? У нас буквально завтра, это 5 марта, для того, чтобы все население Якутии узнало о том, что там запланировано, мы проводим дружескую пресс-тур с нашими журналистами, поедем, посмотрим глазами туриста, что там есть. Но анонсировать уже можно, наверное. Если эфир сегодня вечером идет, то впервые в истории национального парка построен ледовый городок. Несмотря на то, что сейчас реконструкция идет, многие, наверное, думают о том, что если нету подъема, то зачем ехать на Ленские столбы? Отнюдь не так. Действительно, мы постарались сделать так, команда Национального парка Ленские столбы вместе с предпринимателями республики, постарались сделать так, чтобы человек, пройдя долгую дорогу, примерно 2,5-3 часа, в зависимости от машины, имел возможность чем-то заняться, что-то посмотреть в течение 2-3 часов. Это у нас получилось. Ледовый городок, новые кафешки, новые пункты обогрева, также дополнительные активности, аренда костюмов. Все это уже запущено. Ну, наверное, самый главный тогда вопрос, как добраться, если нет своей собственной машины? Такси, маршрутные автобусы? Мы, само собой, рекомендуем обратиться к официальным туроператорам, коих у нас в республике более 30 организаций. Их можно узнать по объявлениям очень легко. Когда, например, тур на Ленские столбы, и после него идут аббревиатура РТО, то есть российский туроператор, и 5 цифр. Если в объявлениях вы это видите, значит, это официальный туроператор, который обеспечивает и гарантирует вам безопасность вашего тура. Если таких цифр и аббревиатур нету в объявлении, соответственно, остерегайтесь, пожалуйста. Это, скорее всего, простые, неорганизованные дикий туризм. Здесь уже гарантии со стороны организатора услуг, возможно, не будет. По закону они никак вас, как потребителя, не обеспечивают. Поэтому рекомендация. Обратите внимание на объявлениях. РТО и 5 цифр. Ну, здесь тоже самое главное — безопасность. Да. Вот мы сегодня немножко поговорили в начале разговора с Дмитрием Анатольевичем, что это экотуризм. А есть какие-то планы по развитию экотуризма в нашем регионе? В принципе же возможно нашу республику с ее запасами превратить в такой экотуристический, так скажем, регион. Допустим, ближайший к нам Хангаласский район.
Момский район. Какие планы, Аркадий? Ну вот, экотуризм – это одно из самых направлений туризма у нас в Якутии, потому что порядка более 30% территории Якутии – это наши особо охраняемые природные территории. Поэтому развитие экотуризма ставится первоочередно в развитии всей отрасли. Если в 2021-2022 годах была проведена работа по созданию туристских маршрутов, именно специально на территории ООПТ, в природных парках, их было создано порядка 20. Также в 2021-2020 годах у нас были чрезвычайные ситуации в летний период, да, и как раз экотуризм, посещение, наши сплавы, посещение как раз ставилось вот под угрозу, да, и специально нашим министерством и правительством были выработаны меры по развитию экотуризма. На эти объекты специально подписывались соглашения между администрациями ООПТ и туроператорами официальными, у которых даже все зарегистрированы соглашение о посещении туристов. То есть они брали всю ответственность во время вот этих ситуаций летом, да, на себя. И так, потому что согласно вот действующим законодательствам было все запрещено. Поэтому экотуризм мог бы и развиваться. Но в прошлом году, точнее, с прошлого года активно начинает развиваться сама инфраструктура и сами туристские маршруты на территории ООПТ. Вот как раз если говорить о спящем великане, в прошлом году выстрелил Момский район. Как раз мы недавно проводили на фестивале Мусустар, у нас был трек «Открой Якутию», и мы организовывали видеоролик муниципальных районов «Тайны якутских просторов». И как раз выиграл видеоролик с Момского района. Были такие настолько красоты, такие пейзажи, то, что мне самому захотелось туда поехать, посмотреть этот Момский район, самую большую наледь, посетить саму. И в этом году как раз они, местные жители сами участвовали, чтобы показать свой родной край, да, таким способом воспитывается и патриотизм, да, и краеведение. И в этом году как раз после этого видеоролика районы начинают на нас выходить и как раз стараться уже в этом году запустить еще дополнительные маршруты и как раз строить инфраструктуру. Ну, это не может не радовать, Дмитрий Анатольевич. Да, добавлю то, что действительно 2 года назад по инициативе непосредственно Аркадия Анатольевича Семенова, директора национального парка, совместно с дирекцией ОПТ было подписано соглашение о том, что туроператорам имеется возможность предоставить специальные остановки на реках, например, река Синяя и Ботама, самые посещаемые. И благодаря этому соглашению, когда бизнес и национальные парки вместе начали работать, то в прошлом году, и как и последние 5 лет, у нас режим ЧС уже категории 4 или больше, она постоянная же. Все лето. Но благодаря вот этому соглашению мы смогли обойти природоохранное законодательство путем вот этого соглашения. И туристам, организованным туристам, запрета во время чрезвычайных ситуаций не было. Туристы могли гулять по Ботаме, по реке Синяя. Вот, в принципе, на этом направлении мы в этом году также будем продолжать работу. Действительно, мы среди своих земляков должны повышать качество предоставления услуг среди местных населения, среди местных предпринимателей, а среди местного населения мы должны повышать качество обращения к самой природе, потому что природа это все-таки невозобновляемый продукт, и мусор с собой вести, вот эти экопросветительскую работу мы должны непосредственно проводить. Это удобнее всего, когда мы можем договариваться. Ну вот раз уж мы можем договариваться, как сами оцениваете, туристы в лесах, особо охраняемых природных территориях, стали себя ответственнее вести в последние, допустим, несколько лет? Да, картина улучшается. Картина намного улучшается. В принципе, это заметно по Амгинскому району, это заметно по и Тампонскому району. В принципе, сейчас культура поведения человека уже совсем поменялась. Она улучшается. И мы действительно, посещая природу, мы идем за определенными эмоциями и за определенными впечатлениями. И негоже, когда мы его портим вот такими антропогенными последствиями. Да, я вот тут добавила в части этого. Вот если ранее как-то вот мы, охраняя свою природу, действительно, да, своей вот нетронутую природу, особенно в Якутии, вообще на Дальнем Востоке, как бы запрещали, да,
туда заходить людям, туристам и так далее, то сейчас нужно отходить от этих моментов запрета, нужно, наоборот, открывать эти места, нужно у людей менять мышление в целом, да, даже людям сейчас что нужно, особенно после пандемии, а пандемия может и вернуться, да, людям сейчас нужно в первую очередь уединенный отдых. Это значит наши просторы широкие в Якутии, да, это наша чистейшая природа, реки наши. Вот давайте не забудем еще и про Амгинский район. Амгинский район у нас по доступности тоже вот через реку, да, Лену, скоро мост построится, вообще будет близко, да, за час будем доезжать на хороших машинах. Поэтому нам нужно сейчас прививать именно у людей культуру мышления в целом, такую созидательную, да, чтобы они, приходя сюда на природу, изнутри понимали, что нужно это сохранять и пускать туда предпринимателей местных наших, да и не только. Если есть из других регионов человек, который хочет, допустим, здесь развивать туризм или предпринимательство во благо, да, при этом не нарушая вот этот природный баланс, почему бы нет? Тогда и местные задумаются, и в целом у людей появится интерес заниматься этой сферой. Здесь есть вот такое интересное выражение, то, что мы, ныне живущие люди, живем у своих же детей в долг. Мы берем нашу природу сегодняшнюю в долг перед нашими детьми. Вот это необходимо запоминать перед тем, как уже пользоваться экологическими путешествиями. Ну, я думаю, что это очень интересная и важная мысль, которую нужно всем донести. Мы сейчас прервемся на рекламу и продолжим после небольшой рекламы подводить итоги туристического сезона прошлого года и обсуждать планы на этот. Это «Якутия в деталях». Мы продолжаем обсуждать развитие туризма в нашей республике. Ирина Александровна, ну все-таки впечатления впечатлениями, но с собой что-то увозят. Мы вот вначале с вами поговорили о том, что может необычного туриста от нас увезти. Мы привыкли к тому, что у нас традиционные это изделия из меха оленя, это из кости мамонта. Что еще у нас развивается? Вот именно для того, чтобы это выяснить и понять, в прошлом году мы, Ассоциация «Сделано в Якутии», организовали в августе месяце первый республиканский фестиваль местных производителей, в рамках которого провели первый туристический республиканский конкурс «Лучший туристический сувенир Якутии». Он ранее такого масштаба не проходил, поэтому имел очень такой прямо хороший масштаб. И что самое главное, поступило очень много работ. То есть без возрастных ограничений жители нашей Якутии дистанционно сначала отправляли свои идеи, свои разработки, свои изделия. А потом уже в рамках фестиваля торжественно мы, значит, финалистов приветствовали и по линии гастросувениров, и по линии, значит, сувениров региона, города или населенного пункта, да. Что самое главное мы отметили, да, пока, конечно, есть надежда в части того, что люди начали уже понимать, что для того, чтобы приехавший турист понимал, что он из Якутии увозит этот сувенир, значит, нужно непосредственно само изделие в миниатюре показать, в образе, в дизайне и так далее. И в упаковке самое главное. То есть потихонечку стереотип того, что именно только рыба или мясо, или вот что-то большое, или мех какой-то, да, оленя, я не знаю, рога оленя. От этого потихонечку отходим. Но это наш первый опыт. Этот конкурс скоро стартанет в этом году, да. И в рамках также фестиваля мы уже посмотрим, какие изменения есть, так как с прошлого года финалисты уже в Твери на всероссийском конкурсе заняли призовые места, то есть стали победителями в некоторых номинациях. Узнали очень многое, увидели очень многое. Ну, и надо учиться. И прямо сейчас сказать, что это будет, или в виде действительно ленских столбов в миниатюре, или это будет маленький олень, да, с которым постоянно нас, значит, ассоциируют Якутию. Нет, туризм, он такой масштабный, и это изделие может быть разнообразным.
Самое главное, чтобы какая-то единая такая идентика наша была здесь затронута, что это действительно из Якутии. Дмитрий Анатольевич, но я не могу не отметить то, что вы к нам на эфир сегодня пришли тоже в традиционном украшении. Все же привыкли привозить, допустим, ну, якутский нож мужчине в подарок. Вот, Вручную кладь не возьмешь. Вручную якутский кладь нож. причем не возьмешь, да. Где вот взять такие аксессуары для мужчин, как у вас? Добавлю к словам Ирине, то, что действительно стация сделана в Якутии в прошлом году впервые в истории предприниматели Якутии сделали правильные шаги. И вот это направление туристический сувенир, он был интегрирован в всероссийское движение туристического сувенира. И теперь якутский этап – это уже региональный этап, и дальше уже на Дальний Восток, на Приволжье, на всероссийский уровень они уже идут. И в этом отрадность то, что ответа конкретно, что привезти с собой из Якутии, этого ответа у нас и не должно быть. В этом и прелесть, потому что у нас в крови уже, как мои коллеги говорили, есть гостеприимство. У нас в каждом улусе, когда мы идем к родственникам или наоборот из улуса в город приезжаем, у нас есть понятие кеги, то есть что-то привезти с собой. И этот кеги может быть в каждой деревне свой, в каждом улусе свой. Например, тот же самый, что такое кеги Сунтарского улуса, что такое кеги Татинского улуса или Амгинского улуса. Это разные понятия. У нас в каждом улусе есть свой вкус, в каждом улусе есть свой символ, свой герой, свои смыслы, места силы. Все это можно паковать в этот материальные впечатления, которые можно взять с собой на память. В этом и прелесть. Творчество здесь безгранично. Самое ключевое, как Без Ирина, ограничений. да, как Ирина подчеркнула, это наш культурный код, наша идентика, которую мы должны в этом красной нитью показывать и нести. И самое главное, у нас есть что показывать и вкладывать. Аркадий Анатольевич, я все-таки еще предлагаю уделить время развитию туристической инфраструктуры сегодня. Мы знаем, что строится у нас гостиница «Космос». Еще ряд крупных объектов запланирован. Вот как в этом направлении наш регион собирается развиваться? И только ли мы хотим строить в Якутске? Ну вот, в прошлом году Якутия выиграла федеральный конкурс по туризму, и мы смогли привлечь порядка 240 миллионов рублей именно на туризм. Если мы порядка где-то 3 года назад только на туризм могли выделить где-то 5-10 миллионов, то в прошлом году 240. Из них порядка 67 миллионов было только на туристское снаряжение и туристское оборудование. Это только на палатки, на кемпинге, на мангал, к примеру, да, выиграло 57 предпринимателей. Также прошел конкурс на 130 миллионов, это некапитальных модульных домиков, как раз которые вот строятся на территориях ОПТ, то есть это не строишь как вот из брусов, да, а просто такие глэмпинги, фрейм-домики, их выиграло порядка 21 предпринимателя. В этом году также предусмотрены средства, будет конкурс, называется «Единая субсидия», и там тоже будут на различные вот эти кемпинги, глэмпинги, также предусмотрены на детские площадки, на объекты общественного питания некапитальные. То есть это будет единая субсидия по всему туризму. И как раз наши предприниматели в этом году смогут принять участие. Я, наверное, задам этот вопрос уже всем гостям. Вот кемпинги, глэмпинги, фреймы, дома под куполом. Их же очень-очень много у нас стало. Не только в окрестностях Якутска, но и там, допустим, в Намском районе есть, в Хангаласском районе есть. С чем, как думаете, связано? Прежде всего, это было связано с пандемией. Когда мы были закрыты в своих квартирах, у нас повысился спрос на то, чтобы, вот как Ирина сказала, на уединенность, но в природе. Во время пандемии как раз вокруг города у нас появилось очень много туристических объектов. И сейчас в улусах также предприниматели начинают ощущать то, что сервис нужен. И они увидели, как земляки это сделали. И мы посмотрели путем строительства новых туробъектов, что такое афреймы, что такое барнхаусы, новые архитектуры, новые... И оттуда уже пошло-поехало. Мы, якутяне, уникальны тем, что когда мы сами воочию потрогаем и увидим, вот тогда начинаем его массово уже делать. Тот же самый, примеров очень много, например, те же Наташи, те же InDriver. Все у нас по-другому делается. Но прежде всего старт идет, когда мы осязаемо сами воочию это все увидим. Вот оттуда и пошло со времен пандемии. Сейчас во многих улусах многие предприниматели уже конкретно знают, вот у меня хорошая местность есть, я там построю вот это, уже в голове сформированный образ, и архитектура уже у них имеется. Вплоть до салфеток. И, Петр, никто не отменял. Спрос порождает предложение, да? Как уже все мои коллеги, в том числе, высказались. Сейчас такой период. Из больших городов, из больших скоплений людей люди стремятся к природе. За холодом идут. Особенно вот как раз у нас хорошие дипломатические отношения с жаркими странами сейчас начинаются. И арабы в том числе мечтают о холоде. Они будут лететь к нам на Дальний Восток, в том числе в Якутию, за холодом.
Второе, за уединением, чтобы побыть действительно в гармонии с собой, увидеть и платить за то, чтобы вид с окна был натуральная природа, да? И чистейшая река, чистейший воздух. Ну и, конечно же, это в первую очередь наблюдение за природными явлениями. Это что такое? Это вот и вулканы, и как река течет, как горы, как птички поют. Вроде это такие философские мысли, но эти три составляющие, три кита, именно будут привлекать в ближайшее время туристов к нам. То есть, в принципе, можно сказать, что нас здесь привлекает в первую очередь природа, и точнее единение с ней. В том числе. Ну и, конечно же, люди. Люди, в первую очередь люди. Люди едут к людям в части того, чтобы увидеть уникальную нашу многонациональную культуру, традиции, кухню, чтобы покушать и увезти отсюда сувениры, это эмоции. Ирина, ну в заключение, а предприниматели у нас готовы? Вот если у нас случится огромный туристический бум, если мы станем такой меккой дальневосточного туризма? Вот что самое интересное, предприниматели это понимают, заинтересованы, и сейчас они ждут этот запрос и видят этот запрос. И слава богу, пандемия закончилась, будем надеяться, что его больше не будет. У нас в этом году игры «Дети Азии», у нас в этом году очень много событийных мероприятий. И вот я даже вижу, как наши мастера, ремесленники, предприниматели готовятся к этим событиям. Ну, наш эфир постепенно подходит к концу. Я уверен, что мы с вами еще раз соберемся в конце этого года и подведем уже итоги туристического сезона, так скажем, сведем с дебет с кредитом. Спасибо, что пришли к нам в студию, ответили на наши вопросы. Я желаю, чтобы в этом сезоне и в ближайшие несколько лет туризм в нашей республике только развивался. Спасибо. Всем. Ну а я напомню, это была программа «Якутия в деталях». Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.